Добрый вечер. Ну и... Слышно? Сначала Верлибер. Я жду тебя, солнечный луч, как тетку Калкабуду безжалостно на острые иголки, смиренно. Как пальцы колдуньи, подушечки темного шелка мерцают, берут восковую, подносят к губам, что шепчут слова древнее и глубже, чем море. И всей этой силе шелкам вскипающей лаве одни восковые глаза не мигая внимают, так я наблюдаю за морем в эпоху рассвета, немыслимый праздник. Никто не проснулся, и мне одному достается пожар горизонта, агония темного неба. Я смертный, увидел, как боги сдают караулы. Я мертвый почти у живого и нежного моря. Как пальцы колдуньи сомнут отслужившую куклу, так волны меня растворят, разнесут, опожарят. И я задохнусь от того, какие холодные скалы. И я захлебнусь от того, как чайка смела и прозрачна. Оля Лукоя. Ходит ночное горе, тише Оли Лукоя. Тише кота по крышам, бессонница нас подушит. Теплым по духу дышит, лапок подушки чешет. Ночью заходят страхи, а будут мягкие чешки. Здесь темнота такая, лучше б болели корью. А небо бежит морозом. Прости, я хочу обратно. Рвет своей бледной глоткой дряблому ветру связки. Возьми меня в свой брюхо, в свой теплый, сырой и вязкий мирок зарождения жизни. Возьми меня в этот праздник. Я здесь дребежу и плачу. Здесь так одному отрадно. Я здесь. Дребежу бледнее. Я здесь. Я дышу морозом, бессонницей, страхом, небом, которое онемело. Если еще не поздно, найди меня, Оли Лукоя. Я слишком хочу обратно. Ну, детское стихотворение. Чайные человечки чешутся сна печенья, чистят чугунный чайник, смотрят на млечный путь. Чайные человечки, ваше предназначение — вы черный вечер чашек вычесать, развернуть, чтобы тут все молчали, дули на черный чай и вас бы не замечали. Не замечали, что чайные человечки прячутся за плечами. Чайные человечки — теплый родной озноб. Что вы глядите в небо, чайные человечки? Чайные человечки, будто больные дети, жмутся к окну, да к печке. Кухонные дети. Это такая вера. Вера в войну прибоя. С галькой, с песчаным замком, с белым налетом соли. Нужно дойти до моря, просто дойти до моря. Выбор был дан морем. Выход один — море. Нас волокла воля, то есть влекла воля. Знаешь, как уж как слышно, море вопит от боли. Вечность нас ждет море, мать и отец — море. В венах взбурлит море, нас позовет море. Море нас грешных примет, пенной волной накроет. Море отдаст нам вдоволь ветра, волны и покоя. Может быть, мы слепые? Может быть, мы — море? Все начинается с имени твоего, как словарь с абажура, как белый цвет со лжи, поскольку белый цвет означает смерть, конечную точку, менее одного. А этот день распух, как в теплой воде инжир, и начался тобой, чтобы мне захотелось жить. Мы ходили за руки. Город в межсезонье был скособочен, походил на подростка, нескладный, прыщавый, тощий, то есть на нас месячек ботами грязь обочен. Мы ходили за руки, было как будто проще. Помнишь за руки, помнишь, потом был ветер, въевшийся в кожу россыпью конопушек. Вроде были еще первые сигареты, тошнота от которых мешала друг друга слушать. Черти что, и лучше о нас не скажешь, остальное нести, как песок в ладонях. Черти что, это то, чем мы были, черти чем. Больше я ничего не помню. Еще есть время? На одно, да? Рыба.
Город накрыт тенью, рыхлой ночной глыбой. Город рябит с нами, ветер рябой с нами. Ветер во сне видит, видит себя рыбой, белой большой рыбой с робкими плавниками. Рыба молчит мимо камня, песка, рытвин, чувствует свои жабры, чувствует свои жилы. Жуткое сердце рыбье, жидкое сердце рыбье. Режет с собой реку, тихо хвостом пружинит. Рыба во сне рвется к пыльным пустым ветрам, от душных кривых улиц к небу в ночных красках, делит простор дикий на долгие километры. Чуткое сердце рыбье дрожит от таких сказок. Да, это маленький экспромт. И час дремучий, дым, глаза колючие, пьяные товарищи, глухие. Поэт, поэт, пока ты не в отключке, читай, читай, читай свои стихи. Картали, заикаясь, рисуясь, прокуренным, простуженным читай. Они одни меня интересуют, в тебе, как виски с колой, не мешай. Читай, как все болит, как все постыло, как ты горел, как разметала пепел. Мужские, депрессивные, ночные. Читай, читай, они великолепны.